любимому городу в день рождения. Вообще, я когда-то назвал этот стих «Гимн одесских иммигрантов». Одесса родная, в разгар сентября рождение твое осветило заря. И многие, многие люди земли в тебе дом родной наконец обрели. Ты мама Одесса, ты город-герой. О, как ты прекрасна осенней порой. Твой свет отразился во многих сердцах. Ты право достойна улыбки Творца. Здесь Леня Утесов родился и жил, и Бабель когда-то в Одессе творил. И если б не наша одесская стать, о чем стал Жванецкий бы шутки писать? Да, юмор одесский он неповторим. Его мы навеки в сердцах сохраним. Жемчужин твоих знаю точно, не счесть. Быть сыном Одессы — великая честь. По свету всему и куда ты ни кинь, везде одесситы — мои земляки. И каждый стремится вернуться в свой порт. Я этого братства частицей быть горд. Любовь я и верность к нему берегу. Я их пронести через годы могу. Мне нравится этот обычай простой, дарить свое сердце Одессе одной. Каштанов цветущих кругом аромат, а улицы словно божественный сад. И пусть пролетают упрямо года, Одесса, ты будешь прекрасна всегда.